Я вообще хотел пойти как в военное училище, на летчика. Расскажи, что пришло на так на три смагания. Друзья, всем привет. Сегодня у нас в гостях один из найсильнейших юниоров нашей Украины, Антон Сапкин. Друже. Здорово. Расскажи трошки про себя, про свои регалии. Футбол, волейбол. Если серьезно, чемпионат Украины мы не будем считать. Это дело такое. Если по международкам пройтись, то два раза чемпион Европы. 23-24 год. Чемпион мира 23 года. И на 24 году на мире второе место я занял. Не, не добрал 7 килограмм. А так в целом, в принципе, я доволен. Главное в этом году сейчас тоже достойно показать результат по юниорам. Самый младший юниор. Ну, самый а сильный так, юниор. Самый сильный. <laughs> Ты будешь выступать по человекам, правильно я понимаю? Да, да, да. В этот год мы пробуем по взрослым, потому что, а по юниорам я и не могу. Почему <laughs> так? Заборолись. Сегодня мы будем жать, жать лежащие, жать стоящие и проверять силы Антона на грудях. В принципе такой план, но сильно кидаться не будем, потому что эта неделя у меня насыщенная по весам выдалась. 190 в среду жал уже на грудь три раза, поэтому... Да и в целом всю неделю у нас очень интенсивная работа была, поэтому сильно грузиться не будем. Ну покажем там, не знаю, пожмем-пожмем. Так, плюс чемпионат Европы, тоже да. дуже скоро, тому мы не будем сильно прям... Плюс у меня жима Мукачева через сколько? Полторы недели. А, в пожима, да, так. Да. Да, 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 Мне надо отбираться. На Мальту хочу жесть. Хочу там очень на Мальту. чисто пожима, так? Да, только жим, поэтому... Сколько в планах пожаты? В планах... Да хотелось бы первым быть. Ну а там, ну, 90... Хотя повторить то, что делаю. Я, я буду доволен в целом. Это без экипировочного джем. Нет, так, это экипировочный, экипировочный да. джим. Да. Без экипа я пока не очень мне хочется этим заниматься. Нет, Добре. Добре. Не королевское это дело. Да, <laughs> доброе. То кто точно Да, давайте гриф. Ноль повторений у меня засчитали. Так, <laughs> так сколько? Прошли? 60? Сколько? Ну, ты 60, 60 да, 60. вешаем 60. Сегодня в планах пожарать больше 100 кг? Да, больше сотки я буду, в принципе... Не, ну что, я сотку 3 по 5 жму, ну, 110-120, может 30, не знаю, посмотрим, как оно пойдет, пойдет, да, по самочувствию я всегда работаю. Так. Потому что мы еще вчера жали с тобою, Вчера жали, в пятницу жали, в, пятницу в, жали, в понедельник жали. Завтра <laughs> тоже буду Да Когда жать. мы не жали. Сегодня, окрім силовых Антона, мы будем задавать ему трошки запитань, які нас цікавили. Да, я в своем, кстати, телеграм-канале делал пост про вопросы, которые людей интересуют, моих подписчиков. Поэтому обязательно переходим в телеграм-канал, подписываемся на него, потому что там, там, там будет Подсылание грязь. Посылание в профиля, профилю, так, <laughs> Да, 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 Ляп, там ссылочка <laughs> внизу. Да, да, да. Первое питание. Я понимаю, что ты начал заниматься этим спортом у детстве. Тебе батько видав сексію, Сколько роки В 15 я начал, mm -hmm. но это немного не так было. Э, то есть я вообще хотел пойти как в военное училище, на летчика. Летчиком я вообще хотел быть. Думаю, надо подкачаться, пошел. Дрыщ ужасный был. Ну, пошел, подкачался, в принципе, вот как-то подкачался. Чуть-чуть подкачался. В итоге здоровье еще больше убил. В общем, я когда даже пришел заниматься, я не знал, что такое пауэрлифтинг. То есть я занимался пауэрлифтингом, но я не знал, то что я им занимаюсь. Ну, то есть я просто ну, у меня был тренер, который делает это, это, это. Так, я так, такой, ну, так. все хорошо, типа. Жим сам приседал. Да, да, да. Так. Ну, то есть я пришел в зал, я там гриф вообще не жал. Приседал сколько, ну, ну, самый минимум. Минимум. Занимался через два месяца, мне говорят, а, ну давай на области выступим. О, о думаю, нихера Ну давайте выступим. Мне очень понравилось, и в принципе так я уже начал именно готовиться, типа, и вот так заниматься. Я крековал батьки на тиваги. Родители меня всегда поддерживали, и такие веса не, понятно то, что удивляют, но супер какой-то реакции нет. вот у бабушка, бабушка, да, там вот так вот все соревнования. Ну и мама, в принципе, когда именно соревнования смотрит, так нервничает очень сильно. Оно и на меня влияет тоже. Иногда бывает не поднимаю, потому что ну, давление есть, да. да, да. Так, давайте, да, 60. 80. Так, да, давай 80. Я на набагато меньше шаг, но я понимаю, что это все максимально индивидуально. У нас больше все подвязано к соревновательному помосту. То есть ты на помосте не можешь себе позволить разминаться через каждые 5 килограмм. Ну, так, Сильно так. много подходов. Это центральная нервная система, она страдает, она убивается просто. Типа так. это очень много подходов, так не стоит. Да и в целом нахера. Три подхода и на рабочий. Друзья, трошки продукт плейсмент тут все. Кистевые бинты, инвитов юа. Сегодня в них ты будешь жать? Да, сегодня в них буду жать, потому что связочки у меня не очень приспособлены. Сразу Разумею. Нагалите связка, это кисть. Да, да, да. И потрібно наматывать, всегда завжди потрібно захищати. Да, да, да. У меня даже когда на сравах присидел, начала кисть меня уламывать. Поэтому первый, да. Первый подход мне просто не дали отмашку поставить. После этого я уже тупить начал. Так, на питание про классику. Чи плануєш ты перейти до классика? Як тобі взагалі вона? Давайте жмем и отвечаю. Давай, заинтриговай. За счет. По поводу классики авантюра, короче, интересная, но я просто понимаю то, что я там не совсем конкурентоспособен. И, ну, то есть в моей категории там делают что-то невыносимое. И ну, я это поднять не могу. Плюс у меня есть еще какая-то психологическая боязнь этой классики, потому что у меня были травмы, свои, какие-то загоны, приколы. Почему экипа больше не ниж ні, классика? Она держит тебя в основных каких-то положениях, но тебе не дает сильно как-то изгибаться. Расскажи, что пришло не так на этих смагания. Почему ты. Не брав как юниор, а Идер зараз как по дорослому. В общем, в понедельник я выступал по мужикам, по взрослой категории. Поднял смешную вообще сумму там 282 я присел, это в 74-й категории. 160 я пожал. 247 мне в зачет потянуло, она у меня уже вверху mm -hmm. просто выпала с рук. Сумма 677 получилась. И в целом уже и в пятницу должен выступать был по юниорам. То есть времени а между вижу. выступлениями, ну. 3-4 дня. Я просто не успел восстановиться. Плюс еще я психологически уже изначально выходил, я уже проиграл. Там мысли были вообще о другом. Если говорить конкретно по подходам, первый подход я сделал, досел, встал, но уже когда вот в выходном положении я уже стоял, мне начинала вот так вот кисть выламывать. Я просто ждал отмашку. Мне, не ее, мне ее не дали. Да, там и нельзя было давать меня уже вот так вот ломило. Просто, mm -hmm. ну. То есть, четкие фиксации. Ты уже встал, просто вот. Да, четкой останье. фиксации не было. Такие... Я как-то так вот стоял, и меня уже начало там, короче, ломать. Меня подняли. Помогли мне. У меня сейчас основная проблема была на этих соревнованиях в том, что я на приседе не могу ее заложить на спину. Mm -hmm. То есть я ложу, как попал. Каким-то горбом, я снимаю. То есть четкой позиции нету. В классике она есть. Yeah. Снять лямки, я Спокойно. четенько, все нормально. Лямки одеваю, меня как-то горбит, что-то. Ну, в общем, неудобно mm -hmm. мне было. Первый раз я снял, тоже непонятно. Второй раз я на трапеции снял. Вот так, ну просто на шее положил, типа, отошел. Оно мне просто раз и вперед. Ну и третий раз уже все. Я, я тоже уже, я уже выходил, я знал то, что так оно и будет. Восстановиться не успел, поясница убитая, ну и все. И все, все не да? А так вообще результатом вообще недоволен. 300 в зале садится. А потом mm -hmm. бараница 267. Ну, это да, смешно. Да. Жмем соточку. Жмем сотку. Но на самом деле эта баранка, она мне дала какое-то какое понимание, что мне делать в целом. Она нашла мои проблемные зоны, и сейчас я просто их Любые долблю, ошибки да. делают нас сильнее. Да, да, да. По то что, так. то, что у нас не убивает, делать. Да, вставай. Встал, упай. Упал, не падай. Обиделся, не обижайся. Так, трошка хочу поговорить с тобой про выгорание. Чебло было такое? Как ты с этим справляешься? О, интересный вопрос. В этом спорте выгорание есть абсолютно у всех. И кто-то с ними умеет справляться, а кто-то не умеет. Те, кто не умеют, это девочки. Ну, как бы это смешно не звучало, да, девочки у нас в основном, ой, все, мне надоело заниматься, я больше не буду. И, в принципе, это половина девочек. Короче, выгорание есть, потому что от штанги и от весов это все на голову очень сильно давит. Это нагружает твою ЦНС. -ку. Ее надо восстанавливать. И тоже это восстанавливать правильно надо. Надо как мышцы восстанавливать, yeah. тело свое, также и морально восстанавливаться. И для этого есть свои способы, всеми известные, типа, и заниматься иногда этим нужно. Просто чистить голову, чистить разум. В общем, чтобы не было у вас перетренованности. На половине договорил. Да. Что в плане пройти в категорию повыше? Повыше? Я думаю, пока я здесь не обоснуюсь полностью. То есть моя категория сейчас это 66. Я полетел 74, потому что подумал, ну, хочу как-то интереснее привлекать выглядеть, больше чуть быть, без комплекса какие-то детские. Поэтому я перешел. Телом доволен, результатом yeah. не доволен. Сколько хочешь? Сколько? Какой ты понимаешь какой-то максимум предельный? Ты можешь себе представить свой или нет пока? Мой максимальный природный при, при, ну, так. предел я не знаю. Uh -huh. Но uh -huh. я думаю, я уже где-то к нему подхожу. То есть больше 300 я как бы уже в ты присесть. Вот не могу. И все, как бы ты не умел. Ну, а, да, там да. не то, там не то, тот стрелил, еще что-то. Дальше будем в альтернативу идти, правильно заряжаться. Обязательно. ППУ, без стероидов, чистый атлет. ВАДА, Олимпийський комитет. В общем, 66 я поднимал. 272 килограмма я присел. Встал. Это был рекорд Украины в моей категории. В 74 перешел, набрал кучу веса, 282. Ну, так не добавляю. Ну, типа, с 59-66 в 66 в приседе я спрогрессировал на 60 с чем-то килограмм. а тут на 10. 35. То есть я пока не реализую свой потенциал, ага. который я могу. То есть это присесть 340, пока не пожму 210-220 и не потяну 275, и никуда я не пойду, больше выше не. Сейчас если начну набирать, я и так такой упитанный уже. Если я сейчас еще 83 перейду, будет не очень привлекательно. Так, 15 жмем на разок. Так, страхуюсь по машинам. 22 хочу. Прям 22? Да. <связь> 20 официальных, хочу побить чуть-чуть Слухай, ну давай испробуем плануєш якісь колаборації з якимись медійними нашими спортсменами. Наприклад, Марк Волощук. Слушайте, да вообще, я чотенько, прям я хочу со всеми колаборувати. Я відкрит ко всем, абсолютно. Пишите, приглашайте. Ну, Соль не ходить на говорю, не брал, забыл. А, та столь, я этим не балуюсь. Вообще? Вообще? Я же даже без заряда выступаю. Без куража, без было. Uh -huh. Почему? А зря ты маешь на вазе претрен. и так? Да, вообще. Типа, я вот как есть. Так, нюхаль на син. Вообще нет, вообще ничего. Я считаю, ты когда заряжаешься на каких-то там гормонах эмоциях начинаешь так, это так, делать, алюхолин. у тебя очень. Тебе очень легко допустить ошибку. Одно неверное движение ломайте уже. И ломать может так, то, что инвалидом еще может быть. Yeah. Ну но надо. Я Зикава. всегда спокойно, Зикава. я не, не кричу, не ору. То есть, если мои выступления, кто там смотрит, всегда спокойненько. Штанги. Там уже внизу, коли вже встаєш, так да. окей, там іноді вырывается. Це дуже цікава думка насправді, тому що в мене ну я не виступав у своєму житті два рази. Ось на останньому виступі я як ну остання разі робіш. Мене там били все, що може. Там мене толик б'є по спині, там по голові, по побушам. По я. Це м'як, нюхальну сіль просто по максимуму. Но мені це подобається. Я не знаю, мені подобається цей кураж. Я дійсно заряджаюся. Предтрены ні не люблю. А вот нюхальна сіль мені прям дуже добре заходят. Вот у нас тренером мнение совпадает, то что должно быть, оно у тебя в голове. И там вся борьба в основном в голове происходит. То есть моральная подготовка к подходу ніж важнее, чем це дуже очень важная тема. Да. Я видел старі відомость, там, где Будаяров, як він настраював там своїх колег. Це же вообще ну, щось неймовірно. Я вставлю сюда видео. Він підходит там до нього, него. Он, давай, давай. Значит, надо його жорстко. Там він выходит, та жмей, там тянет, что 900 килограмм. Это круто. Ну, у нас чуть-чуть, наверное, інакше. Без гаркання, без нічого. Дуже спокійно. То есть, у нас нет такого. а, -а, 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 -а" ну, Как это показывает, не знаю. Не понимаю, я хоть. не нравится <звук> мне такое. Да я не, не люблю, когда меня вот это трогают. Потуй муся морально. 122,5 кг. 115 килограммов. Да, Фиксуем результат. Не сегодня. Хотя начал, начал, хорошо. Только переходим уже до жимостоича. Какие сегодня планы? Поделаю, вы посмеетесь в целом. <существует> <существует> Что-то сделал Я Будет на 40 килограммов, так? да? 40, да. 40 начнем, а там 50, не знаю, 60. Писал давай. Трошки хочу обсудить с тобой тему альтернативы в нашем спорте. Я знаю, что ты выступаешь в КПУ, ты не дуже добрый до этого ставишься. Чему? Как по мне, лично, ну, типа, люди занимаются молодцы в любом случае. Я к этому никак не отношусь, мне не нравится. Блять, что ж мне не нравится? В общем, все их вот эти корочки. Мастер по тяге, мастер по бицепсу. Ну и все, вы поняли, о чем я. И какие-то неофициальные рекорды, которые ничем не обоснованы вот. и техника халатная техника всего в целом типа главный судья там вообще чудик не знаю типа а, а, а". там даже типа не команды там можно и комьюнити в любом спорте важно комьюнити так у нас оно более-менее такое футбол хорошее а в чем в альтернативе на так в альтернативе там я не знаю там каждый другого круче в комментариях в тиктоке просто там такой ужас выписывает не так, да? То есть, ну, при, при нас молодой тяж там каждый день марку. Но это он один такой. Да нет, мне кажется, за комьюнити я не согласен. Не знаю, вот я с кем не общался, кому что не писал в ТикТоке, в комментариях. Вечные строчки, не с одним альтернативщиком нормально. У меня наоборот, у меня другое отношение к этому. Я в моей практике намного больше именно ППУшникам доказывают альтернативщикам, что они плохие очень. Я никому не доказываю. Альтернативщикам в основном, типа, все равно. У меня была ситуация, просто, дуже показала для меня. Было первое смагания марка. Волочика, де він у Дніпрі в альтернативі у Краві присідав рекорд там якийсь свій там 253 три кілограми 15 років бинта. Да. І я на той час це було більше року назад. Я не дуже розумів взагалі, що є така проблема у альтернативі та IPF. Я не дуже був в цій темі. Та я просто виставив собі в сторіс, типа ось Марк Молодець в нашому поясі це зробив рекорд, дуже класно. Та мені там через 5 хвилин пише мій дуже гарний знайомий, який виступав в IPF, пише, ви там клоуни, ви там такі, що він там підняв на зарядах, типу, без ДК. Я кажу, та ну друже, кажу, він був на, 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 на ДК тесті, я знаю, що він чистий. Кні, це все таке, там клоуни, що ви там ха-ха-ха. І я так ну, дивлюся на це, думаю, ну блін, ну це дуже странно якось. Тобто чоловіка це у хлопця це були перші змагання. Теперь что-то я напоминаю. Та ну такая присадка, это очень якось но я считаю, я это неправильно. Такая культура. Так вот ну, ничего не поделаешь на меня вот что не так. устраивает, то что я хотел сказать. Мне не нравится то, что это сопоставимо. То есть э, мои достижения, так. достижения ну, в альтернативе именно вот, я имею в виду по рекордам, так. по мастерам и всего этого. Это сопоставимо это... для человека, который не, не не разбирается в этом, понимаешь? С другой стороны, новичку тебе э, думка людина, яка не занимается парлітінам. Ну, в любом случае всем хочется какого-то общего принятия. Мне общего Одобрение, да. да. Все спортсмены разумеете. Ну, кто займается, тем более, да. Так. Но хочется как-то еще и в целом. Просто в глазах такой да, да, красивой да. девчины. Не, ну ничего, девчины, ну, ну в общем, типа масс людей, да. Типа ну, ты может выставляешь, да. видос, тебе пишут, типа, какой-то Вася там ну, вот такое делает. А ты заходишь, а этот Вася тоже мастер, ну подтягивается плинтов в <с> так, 50 Жмем. Давай. Так, 600, давай. Так, так, давай. Я бажаю, що кілограм 70-80 буде. Я в тебе вірю. Більше ніж я. <laughs> <laughs> Тому що ти жмеш в поясі Invitos UA на великий product placement, атлетичні пояси та екіпірування в Україні. Топ 1 Прися 320 обеспечен. Так, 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 <laughs> так, так. так. Світові рекорди трошки ще про альтернативу. Як ставишся до світових рекордів? Які сталися у Харкові? А світові в Харкові? Так, так. понял, понял. Ну как позитивно ну в мене є. Якщо і говорити про якісь е негативні сторони альтернативи, можливо, це тільки це, що ти приходиш там, ставиш світовий рекорд в якомусь е місці України, а не в. Я не знаю, в якомусь тому там центрі Павліфінго, тому що взагалі ж IPF — це там на мають ставиться світові рекорди. Це круто, ну це дійсно класно. Ти вибираєшся з України на Європу, з Європи, на світ, і на світі. Ти тільки тільки ставиш рекорд. Це прикольно, Оце це я розумію, це мені подобається. А в альтернативі так це набагато легше. Ти просто прийшов в Харків на змагання, поставив свізовий рекорд, по пішов додому на. на, на ну, наступний по поводу... день. Цих світових рекордів. Це таке. Просто теж, опять же, різниця в техніці. Так, такої техніка, як в альтернативі, ставляться рекорди, да і я буду рекорди ставити. Ну. Mm. І причому дуже перебивати, Ну. В альтернативі набагато легше виступити. Да, да. Ти просто прийшов, ти з'явився, все, ти вже виступив. В ППУ трошки складніше. Це вже область, якась тобі потрібна зараз вже екіпіровка, яка approved. це дуже великі кошти. Тобто, зараз мені здається, все йде, все йде на це. Як мінімум що... по документам там слажні. Так, документи, страховку, якусь треба оформляти. Ну, я знаю, мені Марко розповідав. Ну, це складніше. Подібрав, я думаю, якщо спокойно. зробити альтернативу е, на цьому рівні, якщо в нас буде, це, це дуже сильно. Де, ми можемо взяти Європу, ми можемо взяти Америку. Там альтернатива розвинена ну, дуже сильно. Ми можемо навіть взяти іншу страну агресор, де теж. Альтернатива розвинена на, на дуже доброму рівні. Та нам є куди йти. Та ФПУ та альтернатива взагалі є куди розвиватися. Ми тільки, я вважаю, на початку цього мого шляху пауліфтінгу в нашій країні. Тому все буде. А ми цьому будемо допомагати. Жмем. Жмемо. Жмемо. Oh, <свист> oh, oh, so, я думаю, шістятки так. добре, що я одразу не пішов. Нас залишилася остання вправа. Це брусія. На разы, але перед цим ще трошки поговоримо про бады. які ты принимаешь, як ты харчуешься, чи є ехать бежу, чи це Нет, Ничего нету так -то, как попало. Хочу да. хавать, хаваю, не хочу, не хаваю. То... Ну, сейчас да буду пытаться как-то придерживаться в плане приема пищи. То есть, я ничего не считаю, никогда не читал, оно мне как бы не интересно. Просто буду побольше белка сейчас добавлять, чтобы как-то рекомпозироваться потихоньку. Наращивать свое мясо. Ну и в целом больше подымать. У меня сейчас очень много лишнего веса, который можно обработать. По поводу добавок и бадов, пью я креатин и все так в целом сейчас потихоньку на подготовку буду добавлять там и мсм и глюкозамин и кальций ну, в, а больше в целом я не вижу смысла что-то пить. Да и дорого как-то не хочу я на это. Разумею. Да, ну, а так база, которая меня вот будет поддерживать. Витамин В комплекс можно еще будет типа пропить. Ну и все. Трошки хочу поговорить про фармакологию ФПУ. Как ты до этого ставишься? Ты знаешь ее атлетики, какие ты рублять? Ну, конечно. Вона это... Она есть, э -э Они есть, но эти атлеты не совсем выступают на высоком международном уровне. Mm -hmm. То есть это они так, ну, типа выступают, ну так, иногда. Я знаю, что богатые спортсменов просто выходят за 45 дней с курсу, роблять просто ПКТ, там же на отмаганиях оно никак не палится. В этом нет э, никакого смысла, потому что есть такая организация, как да. Ада Адель, да. и ты их не обманешь. Они могут приехать сегодня, они могут приехать завтра, они могут приехать послезавтра, они тебе могут каждый день ездить. Ты никогда не знаешь, когда они приедут, у тебя нет никаких предупреждений в Украине. В Украине. Три дня назад к нам допинг поведовал в Коломы. Ты об этом никогда не знаешь. Хочешь фармить, фарми. Но тебя будут шманать, тебя будут проверять. Никто тебе не даст спокойно ширяться, Ну, такого не будет. То есть, я знаю просто за все эти комментарии, то что ой, ебать, там все фармят, а потом просто вовремя выходят. Да. Нет, не выходят. А если выходят, то это не те спортсмены, которых вы видите на международных. Ну и я не использую это понятно, потому что я не вижу в этом необходимости. Да, и посмотрите на мой результат. Я добавил. 10 килограмм с переходом в категорию выше в приседе. Допускаешь ли ты, что, дойдя до какого-то генпредела, ты можешь начать курс? Я не хочу этим заниматься, потому что любое, все, что ты закинешь в свой организм, будь то обычное, да, есть последствия. Конечно. Ну, я хочу быть здоровым, я хочу детей так. здоровых. Так, все. Обычно? Давай. У -у -у. А, я, я, я не нужен. 30-ку нормально. нормально. Зараз ми порахуємо загальний результат, він виситься ось тут. Чик, я тебе вітаю. Та останнє запитання, яке ми будемо задавати кожному спортсмену на нашій телепередачі, якщо б ти мог поставити рекорд будь-якій вправі, який ніхто б ніколи не перебив, який би це був рекорд. Яка права? Я люблю присед, но тут надо подумать, смотри Чтобы подойти к рекорду в жиме, к нему сложнее подойти Потому что там каждые 2-5 килограмм полеты Но в приседе как-то престижнее То есть в приседе, особенно если в экипировке, это очень большие килограммы Оно как-то смотрится последнее. Наверное, в приседе Я разумею, потому что тяга, за да. Тягу можно на дуре сделать да. А в приседе, если это очень большие килограммы, там нужно, ну там много что нужно общем, Я разумею тогда, да. Добре, дякуем тебе за то, те, что пришел. Вам спасибо за приглашение. Все, Все. Спасибо. спасибо. Давайте. Все.